Друзья, всем привет! Гараж 61, нестандартные решения. Сегодня у нас такой интересный будет выпуск. Попытка реанимировать стойку амортизатора. Значит, какая здесь проблема? На автомобиль были куплены новые стойки, были куплены новые пружины. После того, как мы поставили новые пружины, стойка стала стучать. На старых пружинах она не стучала, но пружины были сильно севшие. А на новых пружинах машина значительно поднялась, но она стала стучать. То есть никаких потеков у нее нет, но при этом она стучит. Я купил новую стойку одну, поставил ее, проблема не ушла. Я подумал, может быть здесь что-то с маслом не то. Просверлил отверстие, она была газомасляная. Я слил то масло, налил сюда более густое, поставил, проблема не ушла, стойка стучит. Она работает, нет у нее в этом проблем, но она как-то слишком легко вытягивается. Что я хочу сделать? Я ее уже испортил. Ехать мне в Ростов для того, чтобы поменять стойку, но особо смысла нету. У меня на чек есть только на одну стойку, потому что две стойки мы покупали в прошлом году. После того, как она застучала, мы решили попробовать купить новую стойку. Думали, что проблема в ней, купили еще одну стойку, и она такие же звуки издает. То есть в Ростов ехать, в общем, может быть и придется, если ничего не получится с этими сделать. Но там уже придется покупать просто другой фирмы, потому что этой фирмы они не работают, просто не работают. Стоимость вот этой стойки 2500, стоимость уже стойки другой фирмы, она стоит 5000 рублей. То есть вот такая разница. Еще будет более обидно, если купишь за 5000 рублей, а у нее усилие будет такое же, она будет стучать. В общем, я не знаю по какой причине, или пружина не соответствует этой стойке, или, что-то чему-то не соответствует, и оно стучит. Хотя куплено все в одном магазине, без какой-либо химии, куплено на эту машину, не с другой машины, но тем не менее вот такая проблема. Что хочу сейчас сделать? Я сейчас хочу разрезать, достать цилиндр, и в цилиндре там должно быть отверстие, которое, собственно, качает вот это масло и спускает через это отверстие. Оно там какого-то диаметра. В общем, я сейчас ее разберу, посмотрю, либо заварю, сделаю ее меньше. В общем, что-то я попытаюсь сделать с ней. Получится, не получится, с вами попробуем оценить результат. Все, всем приятного просмотра, а я начинаю. Все, делаю распил. Все, отпилил. Сливаем масло. Достаем цилиндр. Так, что? Давайте посмотрим, что тут и как у нас. Угу. Где-то там у нас есть отверстие, клапан. Сейчас я попробую это дело найти способ разобрать.
Так, ну давайте, сейчас я помучаюсь. И что, если у меня получится, включу, чтобы долго вас однообразием не мучить. Так, друзья, ну в общем-то хотел, чтобы у меня досталась вот эта часть. Начал ее, зажал в тисы, попытался ее достать. Но у меня досталась вот эта часть. Не знаю, что мне это дает. По-моему, ничего. Здесь у меня, по идее, сейчас будет поршень. И вот нужно здесь все это дело поглядеть. Так, это у нас, наверное, обратный клапан. Я так понимаю. Ну, по идее, да. Угу. Просто я что боюсь, если я сейчас здесь зажму, я могу его деформировать. А этого мне никак нельзя. Вот такая вот штука получается. Если бы еще знать полное устройство амортизатора, как и для чего он служит, наверное, было бы легче. Что является перепускным механизмом? Наверное, перепускным механизмом все же является вот эти отверстия. Не знаю, видно вам или нет. Значит, вон там вот есть отверстие. Я сейчас, наверное, откручу эту гайку и попробую разобраться в его устройстве. Так, друзья, ну вы поняли, что делаю я это в первый раз. Не то, что в первый раз, я делаю это даже на ощупь, наугад. Я не знаю, что мне делать. Это я пытаюсь у вас на глазах разобраться. Вот вопрос, получится у меня или нет. Есть подозрение, что ничего у меня не получится. Ну ладно, что. Хочется сэкономить 10 тысяч денег. Получится или нет, не знаю. Значит, вот так вот у меня все это дело разобралось. Нужно это дело в правильной последовательности. Ага, вот так. Все потом собрать. Значит, это отсих, это отсих. А вот это вот отсих. Главное не забыть. Значит, сначала у нас шайба, которая одевается вот сюда. Потом идут две таких шайбы. Для чего они так идут? Непонятно. Ну, в общем, вот так вот они идут. Ладно. Две таких шайбы. И, собственно, у нас сам поршень. Так. Это одену пока. Одену пока сюда, чтобы оно у меня не потерялась последовательность. Потом у нас вот такая проставочка. Еще какая-то тут ерунда. Так, это к вот этой теперь стороне проставочка. Выкручивайся. Не хочет. Ну и вот еще две шайбы и какая-то ерунда. И что это мне дало? Наверное, ничего.
В общем, у меня какая мысль была? Я думал, что у меня вот здесь есть дырочка, которая там, ну, какого-то диаметра. Я ее подварю, она станет меньше, и типа все у меня заработает. Ну, короче, такой фокус не удался. С этими дырочками, естественно, я ничего сделать не могу. Они внутри, они маленькие. Единственное, что я могу сделать, это попробовать налить густого масла. Наверное, это единственное. Ну что ж, пробуем обратно все собирать. Смысла в этом особо, в разборе этого всего особо-то и не было, по большому счету. В общем-то, эксперимент, наверное, не удался. Жалко. Так, сейчас я масло приготовлю, посмотрим, что с этого будет получаться. Так, ну вот, такое у меня здесь. Ну, наверное, все-таки, да, вот это гуще будет. Попробуем его налить. Ну, не получится, не получится. Что сделаешь? Так, я так понимаю, я должен. Значит, что я должен? Наверное, налить какое-то количество масла вот сюда. Надеюсь, оно не будет сейчас протекать. Ага, чуть-чуть у нас пропускает. Потом должен, наверное, вот так заправить поршень. Перевернуть все это дело. И спустить воздух. Ага, вот у нас масло. Так. Теперь что? Ну, наверное, теперь вот так его наполняем, да? Не, что-то ничего не получилось так наполнить. Так, не так. Точно не так. Значит, наверное, я должен теперь налить вот сюда масло. Угу. Тогда вот это нужно поставить на место. Так, сейчас туколку возьму. Так, все, простучали. Так, ну, самому интересно, конечно.
ну-ка. Ну, в общем, ничего из этого не получилось. Единственное, что можно еще сделать, это вместо вот такого масла налить трансмиссионного. Но сейчас у меня его нету. Поэтому пока, наверное, откладываем это все в сторону. Завтра я куплю трансмиссионное масло. Ну и продолжим эксперимент. Друзья, ну а я продолжаю заниматься ерундой. Чем больше я занимаюсь этим амортизатором, тем больше я понимаю, что ничего с этого не получится. Но что делать? Если когда не работает какая-то деталь, не работает амортизатор, пошел купил и ходишь довольный. Но когда ты купил и амортизаторы новые, и пружины новые, и почему-то стучат, а потом ты докупил еще один амортизатор, и он продолжает стучать, тут начинаешь задумываться, что делать дальше. Поэтому я понимаю, что скорее всего из этого ничего не получится, но надеюсь, хотя бы получится сделать правильный вывод. Итак, что было сделано? Был найден нигрол, залит нигрол вместо масла, все это обратно закупорил. И какой результат получился? Получается, в сторону сжатия очень туго, а в сторону выхода, когда как раз таки мы и получаем этот стук, он точно так же легко. Ну, в общем, стало, можно сказать, еще хуже. Поэтому эту идею отметаем. И сейчас я вот эту заводскую, ну тут не буду долго объяснять, что я тут понял, как тут по ходам работает, оно не нужно. А так вкратце, я вот эту шайбу убираю сейчас, которая имеет, ну, большие такие отверстия. И ставлю вот такую шайбу. Я на ней сделал вот такие каналы, пропилил. Все, и она как бы масло будет перегонять. Сейчас это все дело собираю, заливаю масло и пробую. Что-то, ну, в общем, что получится, то получится. Или не получится. Будем смотреть. Зато я уже чуть ли не с закрытыми глазами начинаю его разбирать, собирать. Это уже плюс. Так, ну давайте, наверное, я налью масло и покажу, что получилось. Так, друзья, ну делюсь промежуточными выводами. В общем, что здесь? Здесь все достаточно интересно. Прорези у меня очень маленькие. И он значительно туже стал работать на выход. Но проблема в том, что он очень плохо работает на вход. То есть усилие добавляется, туго идет. Вот. Пришла мысль такая, чтобы он еще туже был, взять вторую шайбу и сделать еще меньше прорези. Он станет туже. Но он же станет туже и в эту сторону. Здесь есть обратный клапан. Это чисто теория. Я не знаю, как, что, до чего. Но вот чисто теоретически я понимаю, что обратный клапан, он как бы служит для того, чтобы, так как это был амортизатор газомасляный, и чтобы когда он шел вверх, газ, который находится в масле, он не воздушил, собственно, систему, а он спокойно мог затянуть с резервуара, с наружной оболочки стойки. Вот, и поэтому сейчас хочу сделать нерабочим обратный клапан, то есть подложить сюда что-нибудь, чтобы он как бы через него не перепускал, чтобы когда амортизатор шел на сжатие, это масло не создавало ему препятствия. Вот. А когда он шел на выход, он как бы работал, ну, чисто гидравлически работал. Ну, в теории кажется так. Пробуем. Но сделал из проволоки 0,8, ну, это сварочная проволока, такую вот типа скребочку. И сейчас буду вгонять ее сюда и тем самым как бы лишать функциональности
наш клапан. Так, ну в палец получилось вогнать. Все, давайте сейчас доделаю, включусь. Так, ну все. Клапан нерабочий. Шайба заменена. Тут у нас на месте. Все, сейчас наливаем маслица. Ну что, друзья, время нам сделать какие-то выводы по переделке этой стойки. В общем-то, я разные методы пробовал, менял шайбы, я там делал канавки из болгарки под то, что масло там перегоняло. Пробовал сделать нерабочим обратный клапан. В общем, много разных способов, и никакого результата положительного я с нее не добился. Либо она туго идет в сторону сжатия и более-менее идет нормально в сторону раскрытия, либо она начинает как бы воздушиться, не хватает ей того масла, которое она может в себя перегнать. Ну, в общем, ничего хорошего из этого не вышло. Какие можно выводы сделать? Ну, наверное, лучше, чем завод, никто ничего не сделает. И не нужно летать. Ну, по крайней мере, у меня ничего не получилось. Не нужно питать себя несбыточными какими-то идеями. Вопрос остался открытым. Почему у меня на новой пружине и на новой стойке стойка стучит? Причем заменена еще раз новая стойка, и она все равно стучит. Напрашивается логичный вывод. Если я менял стойку, вот, дважды на одной и той же пружине и стойка стучит, значит проблема не в стойке, а в пружине. Почему так получилось, я не знаю. Я купил не с какой-то другой машины, именно с этой модели, с этой машины купил и стойку, и пружины. Но она все равно стучит. Ну, как бы, для меня остался вопрос открытым. Что с этим делать, пока не знаю. Но, может быть, я подрежу полвиточка на пружине, сделаю ее менее такой тугой, она как бы на всю выжата. Не знаю, что я с этим буду делать, но, в общем, для меня вопрос еще открытый. Все, всем пока. Бывают такие вот и неудачные эксперименты.